Dmitry Kuznetsov, present. Yeah. Please start. Первым делом я хочу поблагодарить организаторов форума, что дали возможность выступить на столь значимом мероприятии нашему движению. Наступивший 2023 год Карелия встретила еще большей убылью населения и критическим положением коренных народов. Таким образом, налицо продолжение политики большевизма, который в сталинское время превратил Карелию в рай ГУЛАГа. Наш край был изуродован сетью концлагерей, людоедскими стройками типа Беломорканала, расстрельными ямами Сандермоха и Красного Бора, где были умерщвлены тысячи карел, финнов, вепсов и других народностей. А те, кто не был советизирован и уничтожен, уехали в вынужденную эмиграцию, либо были вывезены финнами в рамках гуманитарных эвакуаций по спасению родственных народов. Проводимая советской властью нейтрализация коренного населения сопровождалась многочисленными высылками семей в Сибирь и в другие отдаленные районы Союза. Затем для размывания национально-культурной идентичности Карелии к нам были насильно привезены в рамках масштабного проекта Кремля, начавшегося еще после войны и продолжавшегося до 70-х годов, тысячи семей из Беларуси и Украины. Наша главная задача – не допустить в будущем повторения этой величайшей трагедии 20 века – геноцида коренного населения Карелии. Главные цели и задачи деятельности Карельского национального движения на данный период – это объединение карел и других коренных народов Карелии вокруг идеи борьбы за возвращение нашей независимости и суверенности в пределах независимого карельского государства, создание Временного национального правительства как прямого правопреемника первого Временного правительства Северо-Карельского государства, созданного в 1920 году и признанного Финляндией, Эстонией и даже РСФСР, до проведения первых легитимных выборов независимой Карелии. После обретения независимости Карельское национальное движение, Карелия короткое время являлась частичным субъектом европейской политики 1917-1922 года, ставит перед собой задачу в качестве главнейшей внешнеполитической цели возвращения в Европу через вовлечение в евроатлантические международные структуры. Основополагающие задачи нашей работы – участие Карельского национального движения в процессе национального, суверенного самоопределения коренных народов Карелии, широкая популяризация и возрождение этнокультурной самоидентификации карел после продолжительного процесса геноцида нашего народа в ходе долгой и насильственной оккупации, осуществляемой российскими властями на территории Карелии. Выработка активом Карельского национального движения основных программных и организационных документов, которые впоследствии станут фундаментом для будущего независимого карельского государства. Реализация вышепоставленных целей и задач невозможна без привлечения внимания международного сообщества к проблемам коренных народов, находящихся сегодня в порабощенном положении в РСФСР. Карельское национальное движение выражает стремление коренных народов Карелии содействовать процессу и развитию общеевропейских интересов. Задачи внешней политики Карелии включают существенную интеграцию, составляющую в частности обеспечение предпосылок для развития экономики и гражданско-правового института. Концепция национальной безопасности будущей Карелии – это членство в Шенгенском праве Европейского Союза и Организации Североатлантического договора НАТО. В состав Карелии входят несколько коренных народов. Одним из таких являются поморы. Сегодня мне выпала честь представить перед Европарламентом обращение инициативной группы «Поморская слобода». Слобода в переводе с поморского языка – это свобода. Это объединение жителей Поморья, желающих освободиться от московской оккупации, видящих свое будущее в статусе национальной автономии в составе независимой Карелии, собственным самоуправлением и законодательной базой. Наша главная задача – это продвижение и популяризация поморского проекта. Поморы и карелы неразрывно связаны узами истории. Это один из 4 коренных народов Карелии, таких же, как карелы, вепсы и саамы. У поморов с карелами почти идентичная культура. Поморская семья в большом своем положении походила на карельскую, и у многих
есть общие родственники с карелами. В первую очередь, поморский проект – это возрождение особого поморского уклада жизни, основанного на древних традициях республиканского и демократического типа самоуправления в исторических границах проживания и промыслов поморского этноса. Сохранение и развитие поморской культуры. Поморы – это самостоятельный коренной народ в прошлом Бьярмии, который также страдал от порядков, называемых Московией. В прошлом сам народ привык жить свободно на просторах Арктики. Нас пытаются уничтожить и стереть наши традиции, а остатки нашей культуры, нашего наследия присвоить себе. Здесь, в центре демократической Европы, в Европарламенте, мы обращаем внимание мировой общественности к нашей проблеме и призываем помочь в нашей борьбе за освобождение поморского народа. Спасибо за внимание.